умею, а может быть вы нет. Или если вы что-то знаете больше меня, то пишите в чате, я специально сделала чат большим, мало ли кто-то, может быть, использует еще круче свой телефон, может быть, чего и я не знаю. То есть друг у друга будем сегодня учиться. Итак, Таня не может зайти, я уже знаю, Лена. Значит, смотрите, я буду по ходу сегодня с вами общаться, прямо в чате, как вы будете писать вопросы, как будто мы с вами в активном режиме. Ну, начну с того, что на сегодняшний день телефонов масса и, скажем так, моделей масса, но платформ есть несколько. И на мой взгляд, я буду говорить лично, если вы будете писать мне в чате что-то, возможно, я буду тоже давать свои какие-то комментарии по поводу, ну, того, что если я что-то не так говорю, да, потому что я точно не айтишник не какой-то, я обычный юзер, как это сейчас принято выражаться, да, юзер, пользователь, вот, поэтому я буду говорить сегодня о платформе Android. Почему именно Android? Где-то больше, год назад у меня до этого была Nokia, она была на базе Symbian, то есть не на Android, и некоторые платформы я уже не могла там чем-то пользоваться, и год назад у меня стоял выбор, что взять, либо iPhone, либо Android. Вот. И так как я выяснила, что в iPhone нет для меня, а для меня это, знаете, можете ассоциировать это как и для себя, потому что если вы это делаете, значит вы меня понимаете. Для меня не было функции самой важной, одной из важных. Это групповой рассылки. То есть там в iPhone невозможно создать группы для рассылки. Например, я вот, допустим, у меня открываю вот сейчас телефон, да, у меня вот группы, набираю контакты, группы. У меня есть персонал активный, там группа актеров, директора, там друзья избранные, группа колываний, группа лидеры Новосибирск, группа Алексеенко, лидеры Усачевой, там, ну и так далее, неактивные и так далее. То есть этих групп очень много. И одним движением руки, соответственно, я отсылаю всем смс. И такой функции в iPhone нет. Не знаю, у кого iPhone, можете, ну, там, прокомментировать как сказать, мою фразу, да, что, может быть, это сейчас уже и есть, ну, в каком-нибудь iPhone. Вот, поэтому давайте я сегодня буду говорить об Android. Ну, во-первых, что такое Android, да, это, ну, на сегодняшний день они действительно бьются с айфоном, да, вот у них так вот прям, они идут прям параллельно, потому что у меня, кстати, новый чехольчик в стиле Oriflame именно такого цвета, нашего корпоративного, вот. Соответственно, они бьются между собой, потому что действительно очень мощные программы, очень мощная поддержка, очень мощно везде, все здорово и круто. Вот, плохо слышно, с музыкой, какая музыка, у меня ничего нету. У кого музыка? Не знаю. Так, сейчас погромче сделаю. Звук ролик идет. Сейчас, подожди, попробую выключить. Звук ролик. Не знаю, у меня ничего не идет. Ничего не идет. Лена, ты, похоже, позже зашла, потому что ролик крутился, он, возможно, у тебя не загрузился. Это тормозит у нее, да. Значит, смотрите, что важно? Важно знать то, как использовать телефон для того, чтобы наш бизнес был еще комфортным. Ну, во-первых, напишите мне в чате, у кого телефон подключается к интернету через провайдера, через вашего оператора, у кого есть эта функция. Ну, у вас он подключен. Напишите, потому что иначе будет не очень интересно, чтобы я одна говорила, а вы тут, ну, так просто слушайте. У всех. Так, Люда, Яна, Оля Кравченко что-то не пишет. Оля Шаталова, Лена Петинова. Телефон у вас подключается к интернету? Хорошо. Давайте тогда так. Значит, есть два пути. Первый путь
есть функция посмотреть, что у вас за телефон. И там будет стоять операционная система. Если там написано Android, то значит у вас то, что надо. Как правило, телефоны, самый недорогой сегодня Android, это Fly телефон, это есть Samsung, то есть порядка 2-3 тысячи. Ну, там, естественно, будет очень плохая такая, не очень хорошая камера, и, соответственно, не очень быстрая скорость, и, ну, понятное дело, что
по-русски набрать, его телефон найдет. Play Market, это оттуда можно все качать сразу в телефон. Play, сейчас по-английски напишу. Ну или так запомните, да, Play Market. То есть, соответственно, в этом Play Market есть все установки, вообще абсолютно. Находите там слово, сейчас я его пишу, можете себе запомнить. И, кстати, установить это тоже можно на компьютере. Сейчас, как пишется, сейчас. А вот. Английский. Вот так. Ага, вот так. WhatsApp. Да, правильно написала. И второе, это программа как минимум, которой пользуется основная масса именно российских, ну вот наши пользуются. Так, и вот так. Вот эти две программы вы находите в Play Market, вы их можете закачать, в компьютер, то есть в компьютере у меня тут стоит Viber, допустим, если я сижу в компьютере, да, и мне кто-то по Viber звонит, то я разговариваю бесплатно, прямо с компьютера. Если мне кто-то по Viber звонит точно так же, ну, если я нахожусь дома или там, где, ну, или где-то в городе, да, и у меня постоянно подключен телефон к интернету, то это тоже бесплатные звонки. Поэтому подумайте. Также вы можете разговаривать по Вайберу со всеми, кто там в теме, тоже бесплатно, если ваш телефон, опять же, поддерживает, ну, именно вот Wi-Fi, либо подключен к интернету. В чем отличие этих двух программ? По сути, они одинаковые, но в Вайбере можно разговаривать, в WhatsApp разговаривать нельзя, только писать и только отправлять картинки, обмениваться, ну, скажем так, информацией в картинках, очень больших. Сегодня вот я, допустим, Яна, я сегодня прислала всем рассылку, это должна почитать каждая женщина. Но это просто целое письмо, вот огромное. Такое письмо в смс не отправишь. По WhatsApp это делается бесплатно. И все люди, все, кто там, они тоже это все получают. То же самое в Viber. Но Viber это прикольно тем, что можно звонить именно бесплатно. Хоть сколько. Как происходит синхронизация? Если вы закачали все в свой телефон, вы нажимаете кнопку там в этой самой программе «Синхронизировать контакты», и все контакты, которые есть у вас в телефоне, они автоматически переносятся в эту программу, именно те люди, которые пользуются этими системами. То есть вот у меня на сегодняшний день где-то из 900 контактов в телефоне, где-то 600 контактов это те, кто WhatsApp пользуется. А Вайбером пользуется человек 300. Вот, и, соответственно, ну, как сказать, то есть, сами понимаете, да, что люди еще не все доходят. И что самое интересное, как только человек новый какой-то, ну, или вы хотите кого-то присоединить к Вайберу, либо к WhatsApp, там есть функция, вы нажимаете кнопку «Отправить приглашение». Человеку приходит приглашение, он читает, что от вас пришло приглашение, он переходит по ссылке и может скачать также себе Viber и WhatsApp. Абсолютно. То есть я вот, допустим, Люда, могу тебе сегодня отправить приглашение туда и туда. Ты переходишь по ссылке, это официальные ссылки, и закачиваешь это все себе в телефон. Автоматически синхронизируешься и все. То есть, соответственно, у тебя уже получается то, что ты в этой системе. Чем хорошо? То есть я, допустим, создала, можно общаться индивидуально. У меня телефон ломался, вот поэтому я вот сейчас только уже точно знаю, что уже все хорошо с ним. Вот, и, соответственно, просто не то, что ломался, а программа полетела, потому что пользуюсь сильно круто. Вот, у меня телефон год держится, максимум. Соответственно, можно создать точно так же группы. Группы как в СМС. Группы можно создать в Viber, группы можно создать в WhatsApp. Но в чем фишка? Если я вот беру, допустим, отправляю СМС, да, во-первых, СМС платные. Во-вторых, ограниченное бывает количество, да, в зависимости от тарифа. В-третьих, мало информации. В-четвертых, не отправишь картинку. Что здесь? Открываю WhatsApp, оп, такая, смотрю, мне на почту приходит, например, информация от Oriflame. Там, например, картинка, ну, новая рекрутинговая компания. Я у себя в телефоне открываю эту картинку, сохраняю ее у себя, ну, в телефоне, и потом нажимаю на эту картинку, и там есть стрелочка «Отправить». Я отправляю ее и выбираю куда. Либо на почту, либо в WhatsApp, либо в Viber. В СМС ее не отправишь, либо кому-то на почту. Соответственно, групповой рассылки в почте тоже нет. Я отправляю это, как правило, в Skype, либо в WhatsApp,
не поддерживает такие большие тексты, как WhatsApp. То есть WhatsApp, он нацелен на большие тексты. Можно прям письмо отправить, ну огромное, не знаю, там, 2 страницы там формата А4. По WhatsApp невозможно. Вот. В Viber ограничено, там не помню сколько символов, но, допустим, ну, ограничено. Грубо говоря, там вы можете написать 3-4 предложения, и Viber может больше не пропустить. Вы можете его написать, отправить, но он обрубит часть сообщения. Вот, но зато можете звонить. То есть напишите мне свои вопросы, потому что я как бы что-то разговорилась, может быть, кому-то что-то непонятно. Напишите тогда хотя бы, что вы меня слышите и все понятно. Или спросите, как сделать там, ну что-нибудь спросите, потому что для кого-то это просто, для кого-то это сложно, для кого-то, может, это вообще что-то новое. Все молчат, все все. Люда, школьник, ну напиши что-нибудь, ты меня слышишь? Я об этом и сказала, что Viber звонки, интернет не то что безлимитный, а интернет, где много гигабайт. То есть, что это значит? Это значит, что есть сейчас тарифы. Я подчеркиваю еще раз, обратитесь к своим провайдерам. Сейчас очень много новых тарифов с учетом изменений, ну, как скажем так, изменений тех, которые происходят в обществе. А почему? Потому что стали пользоваться все вот этими системами, и компании стали выпускать именно тарифы, да, и вы видите по телевизору реклама, что неограниченный интернет. То есть сегодня это актуально. То есть поменяйте, посмотрите, что у вас по тарифу, и поменяйте. А если Wi-Fi, то это вообще без проблем. Вот я захожу домой, я переключаю с того, с интернета, который у меня, где я в городе бываю, да, и, ну, я не знаю, даже Оля Кравченко, наверное, скажет, да, что она мне иной раз пишет в скайпе, например, что-то, а я пишу: Оля, я за рулем, я запишу с телефона, я за рулем, я с телефона, то есть это вот про то, что это удобно, это оперативно. Вот, загрузить программу это бесплатно, да. Вот, то же самое касается, вот, допустим, смотрите, как бы насколько продвинулся мир. У нас вчера был вебинар, не плановый, по поводу нашего, вот мне пришел Курицкая, Лена Клобукова, мне прислала по Вайберу что-то, сейчас я открываю. Если вы видите на моем рабочем столе, вы видите мой Вайбер сейчас? Кто видит то, что у меня сейчас на рабочем столе? Вот. Лена Пипинова мне прислала, просто она у меня еще по старой фамилии в телефоне. Вот, я сейчас ей отвечаю. Ну, соответственно, вот, раз, отправила. Чик. Хорошо, ну то есть я сейчас при вас открыла Viber с компьютера и, соответственно, уже отправила Лене приветствие. То есть Лена уже присоединилась у нас, Пипинова, вот, и она увидела уже сейчас меня. Лена, это так? Я просто сейчас, у меня телефон сейчас не включен, сейчас Wi-Fi в телефоне включу, и в телефоне все будет то же самое. Ну вот, отлично, вот мы уже и, грубо говоря, идем с вами не только Я включила, смотрите, что сейчас происходит. У меня сейчас был отключен интернет дома, Wi-Fi, я думала, специально отключу, чтобы меня не беспокоили, пока идет вебинар. Я включила. Что я вижу? Вот сразу смотрите, видите, сколько всего. Хорошо. Пользователь Яна Кравченко присоединилась сейчас к Вайберу. Что я еще вижу? Подружка мне написала. Подружка, нет, даже вот. Волкова Татьяна из Колывани написала: спасибо, клево, узнала для себя много информации. То, что я написала, там, отправляла ей по работе. Оля, подружка, тоже там написала, короче. это личное. Вот. Дальше, что я еще? Facebook. Нелли Щербина добавила фотографию, там Наталья Ригель, короче, адрес Рускулис подтвердил запрос на друзья, в общем, все понятно.
лайнер, и там, ну, все очень, ну, очень много таких, как бы, тонкостей, нюансов, что паспорт там надо на выходе брать, там, где работают с собой, это там туда, это, в общем, много-много всего. И нам обязательно, в обязательном порядке сказали, у нас нет паспортов. Вот сейчас у меня нет загранпаспорта. Нам выдадут паспорта в Москве. И так как в связи с политической обстановкой, ну, непонятной, да, сегодня у нас там, ну, объявлена зона, то есть у нас в этот раз у нас не будет флагов, нам запретили одежду, которая, ну, транслирует что-то, типа там американских флагов, там вот у меня есть майка там 1905 года, да, она просто состоит из американского флага, вы понимаете. Нам запретили даже одежду, какие-то флаги, какие-то все. И когда мы будем выходить каждый раз на берег, дабы вдруг, мало ли что, сумку украли, еще что-то украли, то есть нам сказали, в Москве сфотографируйте телефоном свой паспорт, вышлите его на свою электронную почту. Ну, представьте, да, с телефона, либо с планшета и так далее. И это обязаловка для всех. Вот представьте, да? И это правильно, это здорово. Это про то, что все уже на гаджетах, все уже понимают, ну, как бы, что мало ли что. Вот. Так, хорошо, это я про то, что, ну, вот даже вот, ну, ситуация вот такая, да, и вот, ну, хоть теперь не надо брать, фотографировать, отправлять на почту. Естественно, я беру с собой только телефон, я не беру с собой, как раньше таскала с собой, планшетник, там, это, господи, ну, iPhone, iPad, потом это, господи, ноутбук, все, сейчас все в телефоне, абсолютно все. И если вы берете телефон или собираетесь менять телефон, мой вам совет, где-то вот в среднем 8, ну, там, 9, может быть, тысяч, я не знаю, для кого-то там дорого, дешево, неважно, но сам факт, есть телефоны, которые поддерживают более серьезные программы, например, я открываю в своем телефоне даже файлы, которые зазипованные, то есть все программы, ну, то есть это мини-компьютер в руке, и, соответственно, файлы, которые присылает компания, например, распродажи, например, там таблицы. Вот однажды кто-то попросил мне таблицу номинации, так я нарыла ее в телефоне и с телефона закинула ее в скайп, будучи за рулем. Вот, ну, то есть, как бы, ну, вот такие вот вещи, такие вот нюансы, они вот, ну, интересны, важны и прикольны. Так, да, на установку 2 приложений ушло 3 минуты. Привет. И Люда Школьник мне пишет, привет, Люда, я тебе отправляю поцелуй. Отлично. Люда, я тебе сегодня закидаю информацией, та, которая, и добавлю тебя в чат. Лена, тебя тоже, не в чат, а в рассылку. То есть делайте то же самое со своими людьми. В чем фишка? Значит, смотрите, я, допустим, отправила недавно, закинула удочку по поводу новой рекрутинговой кампании. Отправила просто, ну, вот эту картинку. И написала, планшет может быть свой. И отправила это, например, тем, кто в WhatsApp, или тем, кто в Вайбере, но спящие. Ну, то есть я же вижу, что кто у меня там синхронизирован, и кто есть, но, естественно, их у меня нет уже. И картинку эту не отправишь. Можно отправить смс, хочешь планшет, да, я тебе расскажу как. Человек почитал и, ну, и почитал. А тут он видит картинку. Мало того, эти системы, они очень активно пользуются, ну, такой популярностью, что ли, среди, ну, молодежи, среди вот, ну, населения, да, именно вот тех, кто, ну, да, вообще сейчас уже многие пользуются. И именно вот эта вот быстрота, скорость, да, вот чик-чик, да, вот мы сейчас проверили. Я уже раз и отправила, Люда вот уже мне язык показала. То есть моментально все приходит, моментально все отвечаешь, моментально настроение, моментально картинки. То есть я думаю, что вам сегодня было полезно что-то узнать. И по поводу телефона, если вдруг захотите менять, берите такой телефон, чтобы в нем была достаточно хорошая оперативная память, может быть, не очень там хорошая камера, ну, это имеется в виду, у меня вот видео, и, допустим, видеокамера есть, и, ну, и фото. У меня очень хорошая камера, ну, и телефон поэтому дорогой, да, плюс, допустим, если брать большой экран, да, то телефон дороже. Если брать, например, там, стекло, например, сапфировое, да, которое не царапается, там, это уже другая цена. В среднем сейчас можно нормальный смартфон купить, в среднем от 6 до 9 тысяч. Прекрасно, и, то есть вы тогда закачаете все абсолютно, и, как бы, и будет и скорость нормальная. Ну, понятно, если хотите выглядеть там, ну, круто, да, там, в драйве, это, конечно, там может быть Nokia новая, там, Lumia, это может быть HTC, это может быть Samsung, Galaxy, там,
конечно, это уже ну, круто, это престижно, это компьютер. Я вот недавно заходила, что я заходила? Чехольчик купила себе. Чехольчик увидела, я, ну, знаете, вот, ну, Oriflame, ну, цвет, я не знаю, передается цвет или нет. Ну, то есть точно такой, как Oriflame. Цвет, я как увидела все, и думаю, пройду-ка посмотрю, что за год произошло, какие модели телефонов. И я увидела телефон чуть больше моего, ну, по размерам, да, и я такая думаю про себя, думаю, вот это только еще удобнее, потому что больше экран, потому что, ну, если хорошо видишь, это одно, да, ну, то есть, когда больше экрана, то удобнее. Это полупланшет, полутелефон и я не знаю, там, полуфото, там, видео и так далее. Кстати, он создает ролики, сам телефон создает ролики, там закачанные программы. Есть это все в Play Market. То есть закачиваете, например, себе ну, загрузку, да, там 3, 4, 5 картинок. Вот. Тут же нажимаете кнопку, ну я не скажу сейчас, как это называется, да, но галерея у меня это. И, соответственно, вот он сам обрабатывает ролики, накладывает музыку, они там, вот, там раз переключаются туда-сюда, и эти 4 картинки могут идти, ну не знаю, например, там 30 секунд. Вы можете закачать картинку там с наушниками, картинку, например, с этим, господи, скажите мне, с новой рекрутинговой компанией, картинку там, не знаю, со своей фоткой, и картинку, например, там с автомобилем, да, эти 4 картинки в виде файла видео вы можете отправить по WhatsApp. Человек открывает WhatsApp, и он видит сразу кино. То кино, которое вы ему отправили. Все моментально, все грузится. То есть можно отправлять еще и видеофайлы. Но это вообще крутяк, я не знаю, мне кажется, это супер. То есть я почему-то, я один раз провела такой вебинар, но это было, наверное, когда я телефон купила год назад и вот начала все это изучать. Где-то, наверное, в январе или феврале проводила такой вебинар, но почему-то как-то, не знаю, ну, то есть не все, кто ли слышали, то ли поняли, не знаю, как-то так. Память, сколько примерно памяти, Оля, знаешь как, я не буду вас нагружать своими собственными, скажем так, проекциями, да, чтобы, ну, это было честно. Вот, я считаю так, набираете прям в поисковике модели смартфонов на базе Android. Модели смартфонов на базе Android. У вас там высветится все. И вы почитайте. Вот. Ну вообще. Лена, ну ты вообще сказочница. Ты расскажи мне что-то безлимит Теле2, 150 рублей в месяц, 11 тысяч, все открывается, все файлы, все качается. Ну вот вам пример, да, я просто не знаю, какой телефон, ну как бы, да, я назвала те марки, которые так, ну, слуху, на виду и, ну, понятно. Вот. Как Samsung Galaxy, да, он такой побольше, чем у меня. Ну, то есть, в принципе, я считаю, что для работы это клево и круто. Что еще можно сделать? Можно сделать почту, то есть свою почту, завести там ящик. Это все в настройках. В настройках есть там либо персонализация, либо настройка почты. Туда вводите свою почту. Если не получается, просите своего оператора, он присылает вам все настройки, каждый оператор, у каждого свои настройки, он присылает, вы просто сохраняете и все. Потом вы заходите в свой ящик, он запросит у вас пароль, вот, вбиваете также пароль от ящика, ну, от обычного, да, там, от своего почтового, и все, и у вас вся почта в телефоне. То есть все синхронизации происходят автоматически. И еще фишка. Есть так называется, вот, Люда, школьник, я вижу, присоединилась к вами. Поздравляю, Люда, все получилось. Значит, смотрите, еще есть такая фишка, то есть все то, что происходит у вас в телефоне, есть такая функция перерисовать в облако. Это значит, что вы можете все сохранить, либо на специальном ящике google.com, ну, на фоновском ящике Google, нет, на Gmail, вот, вы его заводите специально и привязываете к телефону, вот, это все есть в самом телефоне. Привязываете его, соответственно, скидываете все контакты туда, и они у вас автоматически обновляются. То есть, даже если вы потеряли телефон, у вас там, ну, там убрали еще что-то, сломался, 5-10, берете другой телефон, хоть простой, хоть там непростой, хоть любой,
соответственно, встроенная карта, встроенная карта, ну, имеется в виду не только Новосибирская, если я приезжаю в другой город, он находит меня, телефон, и мне показывают карту уже того города, где я нахожусь. Вот, это, кстати, тоже все бесплатно, это спутниковая система, которая, ну, как бы там, ну, вместе все, они там все в куче работают. Вот, если у вас, конечно, есть подключение к интернету. Так, что еще? Да, банковская система, пожалуйста. Банковская система тоже можно скачать. Кто пользуется картой Связной, Сбербанк, ну, самые основные, да, это я имею в виду, у кого СПО, скорее всего, вы, ну, основные телодвижения по деньгам происходят именно либо через Связной, либо через Телебанк, ну, это, в смысле, Сбербанк. Вот, есть в Play Market приложение Связного, то есть не надо бегать к компьютеру или бегать куда-то там в офис, ну, бежать там куда-то, да. Если у вас есть на счету деньги в Связном, да, и вам нужно сделать какие-то срочные проплаты, вы скачиваете приложение Связного себе в телефон, Связной банк, и управляете всем с телефона. Так и Сбербанк. То есть все абсолютно безопасно, я пользуюсь этим уже год как. Где-то 18 августа был год, когда я всем этим пользуюсь. Вот, что еще? Ну вот, наверное, это вот самое основное, что касается нашего бизнеса. Сегодня я отправлю, так, что у нас, 8 мало или много? 8 нормально, Оля, нормально, это хорошо. Так, память, 8 мегабайт, это хорошая память. Ну, 16 это круто, но память, понимаете, память это для тех, кто очень много сохраняет. Картинки, фотографирует. У меня, допустим, у подружки, я вчера к ней заезжала, там она у меня швея, вот, она фотографирует, ну, эти свои модели, там, и, в общем, есть столько фотографий. Я смотрю, у нее 3200 фотографий в телефоне. То есть она вот так открыла галерею, я смотрю 3200. Это только из того, что она нафотала. Вот для этого нужно там 32 мегабайта, да, там памяти. Допустим, если вы не собираетесь особо, ну, там, всех там фотать, все, что вы там не попадете, да, вам не надо столько памяти. Главное, чтобы была оперативная память, то есть скорость обработки самого смартфона очень большая, потому что память можно добавить дополнительной картой. Берете на 8, да, и на 8 гигов берете еще дополнительную флеш-карту, если она, ну, вот есть. У меня, допустим, есть встроенная память и не встроенная. Есть встроенная и не встроенная в самом телефоне, да, вот у меня так. А есть не встроенная, можно просто отдельно ее, ну, вставлять дополнительно. Главное, чтобы скорость обработки информации была оперативная память, вот эта, которая сама, ну, система, которая обрабатывает все, чтобы она была хорошая, чтобы не весь телефон, чтобы, если вы будете пользоваться всем, да, открыли, зашли, раз, в этот Wi-Fi, и чтобы у вас сразу и Skype загрузился, и Viber, и WhatsApp, тут же календарь ваших событий, тут же загрузилась почта, тут же вам пришли сообщения со всех там одноклассников, там, не знаю, твиттеров, там, где там ВКонтакте, все. То есть все, чтобы вот это все не висло. Вот и все. А так, по большому счету, память это если храните информацию. Все. Вот. Яна, надо помочь. Обязательно маме разобраться с телефоном, потому что маме Оле надо освободить время, потому что она сидит у компьютера, я знаю, многие дела делает, и там и с одноклассниками она переписывается, ну, в смысле, по работе, я имею в виду, работает, да, очень много проводит время за компьютером. Когда можно купить один хороший телефон, и компьютер вообще, ну, будет нужен только тогда, когда вот, ну, понятно, какие-то действительно там дела, заказы, провела и все. С телефоном вышла на улицу и забыла, и как будто ты с компьютером вечно. То есть тут же ответила, тут же все картинки. Помогла? Яна, надо, значит, еще круче помочь. Надо установить ей все программы. Купила как игрушку, ну, обалдеть, за 16